В общем, решил снять видео, потому что на ютубе, собственно, видео разного рода. Приора 8-го года, пробег неизвестен. Вот такой стук. Стук сильный, отчетливый. Звук пропадает при сбросе газа, но не меняется при снятии провода с каждой катушки. Не меняется звук. Сейчас будем разбираться, в чем дело. Масло полный уровень. В общем, снял я поддон. Мои самые страшные опасения подтвердились. Развалился поршень. Вот часть юбки выпускной стороны. Отойди, Михан, пожалуйста. Вот можно увидеть там срез у третьего поршня с выпускной стороны.